проверять не нужно. Если дыхания нет, тогда какая разница, бьется ли сердце? Потому что если дыхания нет, сердце в любом случае остановится. Вспомните машину, в которой на скорости 60 км в час закончилось топливо. Что она сделает? Вы перевелись на нейтралку, успели, и катитесь себе. Сколько вы так будете катиться? Недолго. Недолго. По горку, с горки это не имеет значения. То есть сердечная деятельность без дыхания не имеет смысла. Потому что основная функция сердца это что? Фейс. Это подавать кровь то есть выбрасывать насосные Нет, функции. Разумим. Хорошо. Итак, я проверяю дыхание, и дыхание у него есть. Дыхание в норме, напоминаю, 2-3 раза за 10 секунд. Теперь мне нужно побороться за его жизнь. Он лежит на спине. Какие факторы опасности, кроме языка? Если у него упало давление. Что с падением давления у нас расслабляется? Подсказываю сфинктер желудка. И если он у нас расслабляется, то что происходит? Рвотные массы. Лежа на спине, что можно сделать? Да, он может что? Может попасть в народное тело. То есть в виде рвотных масс в дыхательные пути. Как защитить его? Вот это, еще раз напоминаю, не работает. Его нужно перевернуть на конечно. То есть нужно взять и перевернуть. А если это нифига себе дамы солидный мужчина, килограмм так 120, такой настоящий, когда читал занятия, э, мне говорят, мужчина меньше 90 килограмм не мужчина. Знаете, вот в таком плане. То есть нужно же его как-то перевернуть. И вот теперь я хотел бы вам презентовать способ, современный способ качественной перекладки чеков в стабильное положение, независимости от веса. Сейчас будет небольшой цирк. Буду вас просить побыть моим волонтером. Чтобы вы мужчина солидный, чтобы доказать, же, понимаете, чтобы вы не думали, что я голословен. А я Давай вам спасибо. Я не, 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 его не надо. Просто вот в куртке как есть, ложитесь на спину. Ну, если 120 килограмм. Вот, солидный. Вот. Он лежит на спине. То есть я дрыщ, в котором 70 килограмм. И реально получается, я нашего дядьку вот так не переведу, правильно? И ладно, я, да, вот в том-то и дело. Попробуй, да. И смотрите, какая ситуация. Даже если его будут дергать, и даже если попытаюсь перевернуть, будет травма шейного отдела. Я этого не хочу. Он лежит, видите, звездочки. Жизнь удалась. Но даже если, вот, допустим, у нас рука вот здесь, да? Первое, что я должен сделать, смотрите внимательно, я два раза это покажу. Первое, что мне необходимо сделать, мне нужно убрать эту руку. Я не могу его на руку переворачивать, я могу его травмировать. Он своим массой тела может травмировать себе сустав. Потому смотрите, друзья, я руку убираю под прямым углом. Вот так. Могу немножко согнуть. Как получается? Но ну, у него в куртке сейчас не согнешь. Теперь одноименной рукой захватываю одноименную руку. Правой рукой, правую руку. Просто беру. А вы расслабьтесь. Хорошо, просто вот лежите, отдыхайте. Да. Можете даже похрапить. Вот, захват. Почему такой? Потому что так я его не отпущу. Вот так он у меня может выскочить. У меня могут разжаться пальцы. Потом вот такой захват, и я могу с вами продолжать дальше занятие. А он у меня никуда не убегает. Я руку подвожу под шею. Ну насколько это возможно. Сейчас просто нам немножко мешает куртка. Я ее подвожу под шею вот так. И беру коленный сустав, противоположной ноги, и резко сгибаю его в суставе. Подвожу больше к бедру, и у меня что? Как это называется? Рычаг. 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 То есть получается, рычаг, это же его нога. Mm -hmm. Да какая разница мне, сколько в нем веса? Mm -hmm. Если рычаг же его же, правильно? Mm -hmm. И я плавненько, заметьте, друзья, абсолютно не напрягаясь, продолжая с вами разговаривать, нашего солидного мужчину перевожу на бычок. Абсолютно не напрягаясь. Подкладываю ручку ему под щечку. И знаешь, э, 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 нога на боку. Чтобы он не вернулся обратно. Теперь можно вас попросить улечь вот сюда. Я на ребят не буду. Хорошо? То есть вот сюда. Прямо сюда. На круг Теперь на вас. Та же самая история. Смотрите. То же самое, только на вас. Не-не, ложитесь на спину. То есть то же самое, только с другой стороны сделаем. Окей. Итак. Рука у нас. Если лежит вот так, переводится под прямым углом, это все можно сделать очень быстро, просто мы учимся. Я теперь захватываю одноименную руку, правую, правую, левую, левую, захватил э, его левую руку, я хватаю за колено, выгибаю ее под прямым углом, подставил и захватив коленный сустав. Плавненько перевяжу его на бочок, абсолютно не напрягаясь. Нога под прямым углом, он у меня лежит на боку. Тем самым он жив. Спасибо огромное. А можно питание? Конечно. А вы рукою только закупили, вы его, колено? Нет, только а, колено. Вот вам даже груза. Только колено. А то вы то есть, просто переводите, а на что рука? Объясняю. Потому что рука в данный момент, она контролирует качество перевода шеи и э, головы. То есть вы не травмируете шею. Это контроль. То есть вы его переворачиваете вот так. И после этого он на этой руке остается. Я должен при перевороте контролировать, не сделали я шейную травму. Это не сложно? Хорошо. Продолжаем. Переворот возможен при любом весе. Заметили, да? 120-70. У нас э, на курсах есть инструктор, в нем 115 килограмм. Мы обычно берем самую маленькую девушку, чтобы доказать, что в два раза, э, ну, если э, масса тела больше превышает, все равно это не проблема перевернуть. Не сложно. Итак, мы с вами говорим о том, что я запрокинул голову, проверил дыхание, он дышит. Я его перевернул на бочок и в таком состоянии жду прибытия медработников любого рода и контролирую его дыхание. На боку точно так же можно проверить дыхание, если он лежит на боку, просто наклонившись, мне на боку запрокидывать голову уже нет смысла. Потому что его язык ушел в сторону, и, соответственно, он уже не захлебнется. Будет у него рвота, она у него выйдет. Потому голова должна лежать на боку. И я просто могу наклониться послушать, и рука, что у меня теперь свободна, я могу эту руку засунуть ему под куртку и проверить, есть ли у него экскурсия грудной клетки. Все несложно. Не спорите. Если у него есть травма, тогда мы с вами должны это сделать более бережно. Несколько человек другой поддерживает. Но помните о том, что травма это жизнь. А если у него сейчас э, будет закупорка дыхать, в пить, то он может помереть. Есть такое понятие, жизнь в обмен на здоровье. То есть при перевороте может быть травма, но мы тем самым спасаем жизнь. Окей, хорошо. Возвращаемся к ситуации. Я к нему подошел. Вы меня слышите? Ответьте мне. Вам нужна моя помощь? Он не реагирует. Открыл рот, посмотрел, нет ли во чего-то лишнего, запрокинул голову, наклонился, читаю до 10. Посчитав, не нашел дыхания. Либо не понял, есть ли у него дыхание. Что нужно сделать еще? Каким образом действовать мне дальше? Я не понял, дышит он или нет. Пульс, пульс. Пульс. Хорошо. Пульс. Либо мой, либо не мой. Руку на грудь поставить. Руку на грудь поставить, да? Он у меня в трех свитерах, я поставил руку на грудь. Та же самая история. Медработников сразу предупреждаю. Взяли стетофоненгоскоп, поднесли ему карту, через мембранку послушали. Ничего не работает, ничего не получается. Ваши действия дальше. Зеркало, да, да. зеркало уже говорили, запотевает, не работает. Нет, меня интересует, что делать дальше? Прикардиальный удар, да? да. Медработники бы вас предупредить, что прикардиальный удар, а для медиков это чуть-чуть это перегрузка, да? Хотел вас предупредить, что прикардиальный удар по современным стандартам показан в первые 10-15 секунд остановки сердца при определенных фибрилляционных ритмах. Если у вас нет монитора, вы ни хрена не поймете. Поэтому стучать человеку в грудь нет смысла. Да Просто живу, нет смысла. Поломать это само, это само собой. То есть у вас, если нет кардиомонитора, при кардиальный удар не имеет смысла. Он имеет смысл только в отделении интенсивной терапии. Идем дальше. Я понял, что человек не дышит. Либо же он дышит настолько плохо, что с этого расстояния я не понял, жив ли он вообще. Поэтому мне необходимо, мне необходимо вызвать скорую помощь, сказать, выживите скорую. У нас человек без сознания не дышит, проводим реанимацию. Слово реанимация всем медработникам известно прекрасно, потому что медработники знают слово реанимация и понимают, что это самая тяжелая ситуация. В этой самой тяжелой ситуации нужно действовать адекватно и быстро, потому для тех людей, которые являются волонтерами, первопомощниками, вы должны понимать, при остановке сердца нужно произнести слово проводим реанимацию для того, чтобы медработники, во-первых, понимали интенсивность, скажем так, самого, самого действия и со всех ног бежали сюда. Это не сложно. Пока вы послали чека за медработниками или крикнули ⁇ Вызовите медработников, у нас реанимация ⁇ следующее наше самое главное действие ⁇ это положить чека на спину. Если он не лежал на спине, он же может упасть не на спину, он может упасть лицом вниз, на бок, положить его, перевести на спину и встать над ним на два коленка. Для того, чтобы начать непрямой массаж сердца. Мы уже с вами выяснили, некоторые даже знали, что сердце находится по центру за грудиной. Соответственно, вы понимаете о том, что сердце здесь, а мозг здесь. Ну, у кого есть, правильно? <сёк> то есть получается, что вот это расстояние, которое измеряется в определенных сосудах, да? Там, в артериях, в венах. Но это расстояние нужно как-то преодолеть. Вот оно преодолевается массажем. То есть проведением массажа. Итак, первое, что необходимо сделать, найти точку массажа через одежду. Потому что он у вас голым валяться не будет. Каким образом найти точку массажа? между двумя сосками посередине. Правильно. Если это дама... <laughs> <то> сами сами. <смех> а у <laughs> дамы сосков нет? <laughs> Есть. А где они будут? Да. Под, под левую грудь. <laughs> Еще раз. Под левую средняя грудь. грудь. Вот. Еще раз. Средняя ключичная линия. ну Средняя ключичная линия. Ну вот у меня средняя ключичная линия. Что? <laughs> Продолжаем дальше. Еще. <laughs> Варианты. Под левую грудь, я говорю. Под левую грудь. Нет. То есть взяли и слева начинают двигаться. Нет, двигать. нет, это нет. На это правильно. Тогда это правильно. Тогда отсюда, отросток. отростка. Хорошо. На Давайте начнем с того. Мечевидный отросток. Что это такое вообще? Во то, это то есть отросток, виду. оказывается, это не солнечное сплечение. Да, это угол, образованный нижними ребрами. И по нему можно пройтись либо вот так, по нижнему ребру, по нижней дуге ребра. Mm -hmm. Либо просто вниз опуститься. Да? И у дамы, и у мужчин это можно сделать одинаково. Хорошо, от мечевидного отростка на два пальчика вверх, да? Опять-таки, пальчики у кого-то солидные, как вот у нашего мужчины, да? И у меня дрыща пальчики, а у дамы вообще молчу. То есть, опять-таки, это все может оказаться на самом же мечевидном отростке. А рука-то лопата. Получается, поиск точки нужно сделать немножко грамотнее. И грамотнее это так, правило Виктория, знак победы Виктория. Макс, приветствую. Итак, поиск точки, еремная вырезка. Всем знакомое название, медработники? Для, э, для не медиков, уважаемых наших. Для кого, в принципе, это тренинги есть. Это точка, куда входятся ключички. Ямочка этого вот. Нащупайте у себя, пожалуйста. У каждого есть. Да. Да. Точно! <свят> Хорошо. Дальше. Твердая, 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 твердая. Это грудина, самокость. Мужчина, не путайте с грудью, тем более женская Это не то. Соответственно, вот это вот мечевидный отросток. От него мы делим раз, два, на три равных части. Всем ли видно, друзья? Три равных части. Не две, а три. Если мы поделили грудину на три равных части, для этого нужно, оказывается, две руки, то нужно, нужно оставить одну точку между нижней и средней третью. Вот она, эта точка. Между нижней и средней третью. Вот она. Одной рукой не получается, потому что очень сложно вымерить эту треть грудины. Нужно сделать двумя руками. Между нижней и средней третью. И сюда ставим основание ладони. Заметьте, не центр ладони, центр ладони стукнуть нельзя, правильно? А нужно поставить основание ладони. Поэтому мы становимся на колене рядом с пострадавшим. Мечевидный отросток, еремная вырезка, делим на три равных части. Равных, друзья. И точка нажатия между нижней и средней третью. Вот она. Она же, в принципе, и межсосковая линия. Но помните о том, что этот способ быстрее и универсальнее. Итак, точка нажатия у меня есть. Я могу найти через одежду. Через любую, за исключением верхней куртки. Верхнюю куртку придется расстегнуть. Это не сложно? Через свитер, реглан, все что угодно можно найти. Итак, точка нажатия есть. Теперь нужно поставить основание ладони. Именно, друзья, основание ладони. То, чем можно стукнуть. То, что имеет крупную мышцу, основание ладони. Именно нее, мы ее ставим четко на грудину. Четко. Под прямым углом к самой кости. Вот так, вот так, навхрест, да, чаечка, ставить нельзя. Причина является, если вы поставите вот так вот руку, у вас будет работать ребро ладони и основание ладони. То есть две точки. И если вы поставите вот так, то точки нажатия будут вот здесь и вот здесь. То есть это ребра. Привет анестезиологам, которые не так учат студентов. Поэтому мы поставили вот таким вот образом и поставили основание ладони. Если, если э, тех, кто учились в университете э, против, хочу вам сказать так. То есть давайте думать не о том, как нас учили или по каким книжкам, а о том, логично ли это. Просто логично. Не надо верить. Вы просто подумайте, насколько это вяжется с логикой физиологии. Если мы поставим руку вот так, где будет точка нажатия? Она будет, во-первых, выше, да? И, во-вторых, она будет расходиться. А грудинная кость это 2,5-3 сантиметра. Ну, видимо, у мужчины чуть больше, а у дамы еще меньше. Поэтому только вот, такой вот, захва... только вот такая вот рука. Дальше. Выводим корпус над пострадавшим. Потому что, оказывается, при проведении массажа нужно работать корпусом. Не силой мышц рук, она у каждого разная, а именно корпусом. Вторая рука уходит вот в такой вот захват. Вот в такой вот европейский замок, европейский захват. Причина, почему это нужно сделать так. Во-первых, в этот момент отягощение идет в район запястья, то есть на грудину. И во-вторых, пальцы нижней руки не воздействуют на ребра. Потому что каждый понимает, что в процессе реанимации, если сломать ребро, то это капец-капец. Об этом тоже будем говорить. Итак, мы становимся прямо над пострадавшим. Почему нельзя, уважаемые медработники, это делать вот так? Хотя вас так учили. Все очень просто. Ты В момент проведения реанимации, во-первых, мы переносим вес на ребра, а во-вторых, у нас пальцы потеют. Причина, почему у нас потеют пальцы? Интенсивность нашей физической работы плюс выработка адреналина. И рано или поздно это будет вот так. Либо ключица, либо ребро. Потому захват должен быть вот такой. Для тех, кому это сделать сложно. Есть люди, у которых кольца перстные, либо же травмы суставов, либо очень плотные пальцы. Возможно сделать вот так. То есть одна рука на другую, не вот так, а одна рука на другую, и большой палец идет в захват запястья. Главное не переносить вес корпуса на пальчики. Но советую будет пробовать именно вот так спина прямая, мы над пострадавшим. Вспоминаем, что он нам должен денег, соответственно, он нам даже ближе родственника. И делаем массаж. Чистота массажа, то бишь скорость, это 100-120 нажатий за одну минуту. Не 60-80, кафедра анестезиологии 63-й год, а именно 100-120. Причиной этому является нулевое давление. У нас какое сейчас давление у каждого? Приблизительно. 120. 120. Ну, это приблизительно 120 и 80, не на, а и. Да. Соответственно, получается, что у кого-то 110 на 70, как у меня, допустим, а у кого-то солидного мужчины может быть 130 100. на 85, да? Это да, но в среднем это где-то так. То есть в пределах от 110 до 140. Окей, у человека со основкой сердца какое давление? Ноль. Ноль миллиметров ртутного столба. То есть получается у нас сердце сокращается 60-90 с давлением 120 и подает кровь в мозг. А здесь давление 0 и вы хотите делать массаж с той же интенсивностью. Где логика? Поэтому интенсивность должна быть минимум в два раза выше минимального барьера, минимального барьера компрессии. То есть это 100-120. То есть два нажатия за одну секунду. Обратите внимание. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, двадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, тридцать. Движение строго вниз, потому что мы сжимаем сердечную мышцу между грудиной, костью и позвоночником. Это несложно понять, потому корпус должен стоять над пострадавшим. Мы с вами являемся помпой, насосом, Никаких вот этих вот толчков быть не должно. Движение строго вертикально и строго вниз. Движение должно быть не менее 5 сантиметров продавливанием. По современным стандартам 5-6. То есть не менее 5-6. Вот это, это не реанимация. То, что показывают в фильмах, и к большому сожалению, многие делают так на улице. Потому что, боже мой, я же его поломаю. Этот человек в каком состоянии находится? Никаком. Его статус. Его статус клиническая смерть. То есть он между жизнью и смертью, правильно? И вы считаете, что поломанное ребро каким-то образом ему повредит? Начнем с того, что переломанное ребро это плохо, безусловно. Поломанное ребро это травма. Но мы говорим, жизнь в обмен на здоровье. Из проведенных реанимаций не менее чем в 80% есть перелом ребра. Причин несколько. Чаще всего это либо слишком резкое нажатие на грудину. Резкое. Либо же это просто человек в возрасте, соответственно, его кости, конечно же, более хрупкие. Это несложно понять. В момент, когда вы проводите реанимацию, вы можете услышать хруст ребра. Причина опять-таки, является то, что либо неправильно поставили руки, либо скачем по нему, либо он в возрасте. Слыша хруст, первое, что мы думаем, ой, мама, меня же посадят, потому что я ему сломал ребро. Давайте разбираться. Грудина здесь, ребра здесь. Между грудиной и ребрами. Почему? Потому что мы дышим, у нас грудина может подняться, есть хрящи, да? Эти хрящики эластичны, и в момент реанимации, если вы поставили руку правильно, ломаются именно они. Это не смертельно никак. Да, это плохо. Да, это где-то больно, но он же без сознания. Соответственно, помните о том, что если ему запустить сердце, возобновить жизнь, то все остальное починится. Если кто там видел в фильмах, как проводят э, операцию на сердце, то он должен помнить, что при операции на сердце разрезается полностью грудно, э, грудина, как кость. Потом она э, сводится дальше скобками, и человек живет. То есть это все можно потом починить. Давайте сначала спасем ему жизнь. Потому поломанное ребро в правильном месте, это не смертельно. Если вы услышали хруст, вы убрали руки, проверили, не соскользнули ли вы случайно. И опять продолжаем массаж с той же интенсивностью и с той же скоростью. 30 нажатий на грудную клетку, на грудину. И после этого нужно сделать два вдоха. При массаже вы подаете кровь в мозг. У меня к вам такого рода вопрос. А почему 30 нажатий, я говорю? Ведь вас же учили по-другому. Да. Да, и вот вас учил профессор, такой седобородый, знаете, окладистая борода и целая вот эта вот иконостас всякой да. история да? То есть, почему 30? Вот этот дрыщ говорит 30, профессор мне говорил 15, а некоторым говорил 1 к 5, да. потому что два ритуальника проводят. Как так-то? Давайте разбираться. Я же еще раз повторяю, никому не верьте, верьте только логике. Итак, сердце здесь, мозг здесь. Если я первый раз нажал на грудину, у меня из сердечной мышцы порция крови выскочила вот сюда. Правильно? Она сразу не поступает в мозг. Второе нажатие поджимает первое вот сюда. Третье нажатие поднимает первое вот сюда. Четвертое вот сюда. Пятое вот сюда. То есть чем выше человек, тем у него расстояние между сердцем и мозгом больше. Именно потому первые 5-7 нажатий это люфт бишь зазор между мозгом и сердцем. Это пустышка, это закачка, это создание давления. И все. Итак, если вы делаете реанимацию, нажатие должно быть не менее 30. Из них мы убираем 5-7 и получаем 23-25 нажатий, которые уже идут к клетке мозга. По поводу 15 нажатий. Это не ошибка, просто с 2005 года, с 2005, не с книг 63, -го, пересмотрен стандарт реанимации, потому что за э, практику есть случаи, когда чем больше делается нажатий компрессий, тем выше выживаемость реанимационных пострадавших. Вот и все, в 2015 году выйдет новый стандарт реанимации, он обновляется каждые пять лет, оказывается. А мы учимся по книжкам черти какого года. А оказывается, он обновляется на стандарт, и его нужно знать. Опять-таки европейский. Итак, 30 нажатий мы сделали. Подали кровь в мозг. Следующее нужно сделать искусственный вдох. Нужно сделать два вдоха. Мы запрокидываем голову. Напомните, зачем? Чтобы язык не запал. Потому что без этого мы не сделаем вентиляцию. Зажимаем нос, правильно? И надо сделать вдох. Это же самое прикольное, то, что в фильмах часто показывают, да? А я-то понимаю, что ты незнакомый мне человек. Ну я знаю, что с ним. Да, мы хватаем салфетку, мы хватаем шапку, мы хватаем футболку и считаем, что это нас защищает. То есть вот салфетка, она с одной стороны продувается и с другой стороны продувается. То есть мой вдох в него войдет и его выдох в меня тоже попадет. У него что может быть в легких? Недавно ситуация была, что туберкулез, да? Если он вырвал, очистил ротовую полость, у него физиологическое жидкость, которая что может быть? вирусового дефицита может быть, гепатит может быть, да все что угодно, герпес, сифилис, приветы. То есть вот это все, она не работает. И опять привет тем, кто учит на кафедрах, да, что вот эта салфетка, это не защита человека при искусственной вентиляции легких. Это небольшое уменьшение барьера брезгливости Да, заразиться, если у вас нет повреждений слизистой, если у него нет повреждений слизистой, минимально возможно заразиться. Но она существует. Именно по этой причине мы вложили в наши аптечки так называемую пленку-клапан. Барьерное средство для искусственной вентиляции легких, штучного дыхания. Эта пленка-клапан простейшая. Она есть у европейцев и она, оказывается, есть у нас. С 98 -го года она обязана входить в состав автомобильной аптечки. Кто на машинах, загляните в аптечку, посмотрите, если она у вас там. Она в обязательное вложение должна входить. Не презерватив в обязательных вложениях, а именно пленка-клапан. С одной стороны, Наш выдох в него проходит, вдох пострадавшего в нас, выдох не попадает. То есть элементарный клапан. Как это делается? Засовывается в рот клапан, он не мешает языку. Вы все равно запрокидываете голову раз. Второй э, рукой зажимаете нос, чтобы воздух не вышел. И самое главное, вот здесь очень большое внимание. Плотный охват всего рта. Пещеру шире и плотный охват рта. Не нужно дуть в него, как свисток. Воздух пройдет только через него. Вы ртом зажимаете пленку, чтобы не было сифона. Вдох. Заметили, поднимается грудная клетка. Вдох. Выдох пациента у вас не попадает. Вы, он выдыхает через уголки рта и через нос. Все, безопасно. Пленка клапан должна быть при реанимации. Если ее нет, вы вправе не проводить вентиляцию. То есть просто делать массаж и все. В момент массажа происходит Принудительная вентиляция. Пусть минимальная, но она происходит. Просто поставьте добровольца, который будет держать ему запрокинутую голову, и делаем массаж. С частотой 100-120 нажатий в минуту, то есть без остановок. Поймите правильно, самое главное, и что спасает жизнь, это не дефибриллятор, ура, разряд, или адреналин. Спасает понимание того, что как остановка сердца произошла, нужно сразу делать массаж, подавать кровь в мозг. У каждого есть медицинское образование, потому что все обсмотрелись доктора Хауса и же с ними. Все знают, что нужно обязательно эти ложечки, ну, они называются ложки, вообще электронный дефибриллятор. Нужно вот этот бред, да, медработники, думаю, знают, да, нанесли гель, и так делать ни в коем случае нельзя, просто ложку можно спалить. Но в это показывают, а мы почему-то фильмам верим. Вот каждый из вас обладает профессией. Вот представьте, что вы посмотрите фильм за вашу профессию. Вас не улыбнет немножко этот фильм? Вот медработников также улыбает фильм э, про хаоса и же с ними. Есть вещи интересные, но есть просто смешные. Интернет вообще фильм не за медицину. Поэтому идет разряд, но до него до разряда. Нужно проводить массаж, чтобы поддерживать сердечную мышцу как бы теплой то есть для того чтобы этот, эта дефибрилляция была эффективна впоследствии вот почему от вас от людей без медицинского образования много чего зависит потому что прибегающий медработник может прийти позже 5-7 минут и тем самым неврологические изменения то есть смерть мозга могут быть уже необратимы сердце запустить можно и через 20 минут вопрос в другом как он будет жить если у него нет мозга если он будет жить только физиологически это уже не то Поэтому, поэтому мы делаем вентиляцию, мы делаем массаж, мы делаем вентиляцию. Еще раз показываю весь алгоритм. Итак, поиск точки спинка прямая. Да, кстати, да мы. В момент, когда мы проводим вентиляцию, непрямой массаж, ни в коем случае не нужно смыкать ножки, потому что одна часть нашего тела может перевесить и мы можем упасть. Мужчины, это относится к вам. Вот так. Искусственная вентиляция и массаж не делаются. Так мы очень героически стоим на охоте, да, или там вот на, на, на чем-нибудь еще. Вот. Два, коленка. Если на улице зима, кидайте под колени что угодно. Картон. Это может быть какая-то коробка, может быть, как, какая-то куртка, куртка пострадавшая, может быть. быть. Да, да, да. Поставили, нашли точку нажатия. Спинка прямая, доминируем над ним массаж. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз. Хрустнуло ребро. Плохо остановился, еще раз поставил руки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, двадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, тридцать. Запрокинул голову, зажал нос, плотная хвата рта, вдох. Смотрим на грудную клетку периферическим зрением. Итак, поехали дальше. До прибытия медработников раз. То есть неважно, сколько времени прошло. Второе. До момента, пока он не начинает кашлять. Кашель это дыхание. Потому что вы в него вводите не только воздух, а что еще? Помните, что вы хотели искать на зеркальце? Влагу, пар, конечно. И он начинает ее отдавать обратно. Сдачу вам отдавать. И вариант третий. До прибытия медработников, до того, как он не установил дыхание с себе или пока все не выбились из сил. В нашем случае это первые два варианта. До прибытия медраковника гениальнее всего. Восстановить самостоятельно прямым, непрямым массажем и вентиляцией возможно только ну, скажем так, очень малый процент случаев э, дыхания. В фильме это всегда два раза нажал, один раз вдохнул, он говорит, с меня коньяк, спасибо. В жизни это прибытие медработников и проведение более высокого уровня реанимации. С дефибриллятором, адреналином и же с ними. Можно бы Пожалуйста. А бывают такие случаи, когда люди щелы сжимают. Да, но при остановке сердца происходит полное расслабление всех групп мышц. И у него челюсть разожмется. Вот когда он жив, при остановке. Сердца, то есть при клинической смерти, не путайте, не путайте с эпилептическим припадком, это совсем другое. Да, потому что мышца это электрическая, как вот реле. Если нет электроразряда, если не подается импульс, ничего не будет. То есть, вот, да. Да. да, просто пять часов вины, хлопцы казалось, затримывали брою так в руках, что у умерло. Правильно, потому что это происходит спазм именно этих мышц. Спазм. Мы же говорим о челюсти да. Да. То есть бывает все, что в этой жизни. Но если все. мы говорим о вентиляции,